Всем привет, друзья! Сегодня будем установить пластмассовые накладки на вот эти суппорта силиконом. Я эти пластмассы купил из Китая. Вот они. Там есть разные цвета. Я купил красный. У нас в магазине тоже, в принципе, продавали вот такие. Была там белая пластмасса и покрашена. А я хотел, чтобы пластмасса была целиком этого цвета. Вот здесь не покрашена, а именно пластмасса красного цвета. Вот я фото ставлю, белая пластмасса опять крашена. Вот немного широкий и вот узкий. То есть это для задних. Вот. Так. А это для передних. Значит, я покажу только один, только это колеса я покажу, а остальные все также вы делаете, как этот. То есть вот, а это будет вот так выглядеть. Вот такой обычный бесцветный силикон. Намазываем вот здесь и ставим вот, чтобы держался вот эти места. Так, вот так. Намазываем и ставим на место. Все, оставим так высохнуть. Вот так. Ставим колеса на место и оставим на 2-3 часа высохнуть. Все, ставим колеса на место. Вот так выглядит. Не знаю, смотрится красиво с диском. Всем спасибо и удачи на дорогах.